И мы сейчас вот делаем, э, так скажем штаммы будем искать в Европе гонококом, на которых будут отрабатывать и проверяться чувствительность, как результат будет такой мировой гайдлайн о том, как должна лечиться данное заболевание и какого вида антибиотики, антибактериальные препараты нужно применять для того, чтобы тот или иной штамм гонокока был вылечен более Я успешно. Я сейчас, сейчас заканчиваю. О чем это говорит? Это говорит как раз в вашем вопросе. То есть, одна и та же гонорея зараженная с разными, разными препаратами. Без более эффективно вылечено применением в зависимости от штама тем или иным препаратом. Сейчас огромное количество методов лабораторного исследования, начиная от полимеразно-цепной реакции ПЦР, да. заканчивая урогенитальным мазком, да. в котором тоже. Вот я назвал, как бы, наверное, такие две, еще есть там иммунофирмы, ну то есть их огромное количество. Да. Как правильно выбрать, и наверное действительно это должен выбирать доктор, Безусловно. но все-таки золотой стандарт есть в лабораторной диагностике или его нету? Значит, на самом деле есть. Во всем мире есть так называемый гайдлайн или протокол лечения любого заболевания, в том числе и венерического. На сегодняшний момент, опять же, благодаря нашему министру, по дерматологии созданы 9 рабочих групп по написанию гайдлайна. Я хочу сказать, что это очень длительная и дорогостоящая вещь. И сейчас вот, мы надеемся, что будет сделана новая рабочая группа по написанию протокола в лечении венерических заболеваний. Мы вместе работаем и с отделом, который занимается СПИДом, и гинекологами, и урологами. Поэтому я бы сказал так, у каждого пациента должен быть свой доктор. А у каждого доктора есть свой абсолютно набор исследований, которые как бы... На основании которой он может стопроцентно поставить диагноз и подтвердить. Ну, конечно, современные такие подходы, как ПЦР и ФА, есть основными. Ну, Это, ну, моя будет не лекарь, а не интернет, а лекарь. А, только врач. Только врач. Ибо мы сталкиваемся очень часто с последствиями, когда пациенты занимаются самолечением, в результате а, они получают хронические заболевания и не только, скажем, половых органов, которые уже лечить в разы тяжелее, а возможно иногда и невозможно. И дороже на богатом. Ну, об этом вообще а, речь Так, я да. у нас еще один телефонный звоночек, давайте послушаем. Добрый, Добрый, Добрый день. Добрый день. У меня аж такой вопрос. Я была беременна, и у меня показали плюсики, то есть сифилис. У человека гад ничего не показывало. Я проходила профлечение, очень недавно сдавала в анализ уже нормальный анализ просто в чем проблема? Можете мне ответить? А вы из находитесь? Какие области Украины? Киевская область. А вы однократно область. сдавали? Скажите, пожалуйста, на да. РВ? Я сдавала. Однократно или вот при каком? Сдает во время беременности женщина три раза? Во всех э, трех анализах были позитивные результаты? Нет, в одном только анализе. А, я бы м, рекомендовал вам э, подойти ко мне, если вы в Киевской области, я думаю, вы найдете время. Со всеми документами мы посмотрим, и я смогу вам абсолютно объективно вместе с коллегами дать рекомендации, объявить ситуацию, потому что в данном ситуации, э, знаете, гадать по телевизору невозможно, надо смотреть реальные документы, ну и, естественно, ошибки бывают везде. Я вам еще раз благодарю. Давайте посмотрим еще один сюжет, именно про диагностику современном. И сразу после сюжета мы будем отвечать на ваши вопросы с нашего форума. Пожалуйста, дочкайтесь нас. Кравих вражень і валізи з сувенірами з відпочинку можна привести дещо більш екзотичне: ті, хто занадто сміливо поринав у курортні романи, опинившись вдома, мають всі шанси здійснити візит до венеролога. Коли накриває хвилею морською і хвилею почуттів водночас, частенько відпочивальники забувають дбати про деякі запобіжні заходи, адже курорт на той курорт, щоб розслабитися і буде якось розважитись, проте слід пам'ятати про ризик підчепити венеричну болячку: гонорея, сифіліс, хламідіоз, хомоніас. І це лише маленький перелік того, що чатує на вашу легковажність. Звісно, тут вас ніхто не знає, тож деякі нехтують репутацією. Але якщо після повернення ви все ж відчуваєте за собою грішок, медики радять пройти обстеження, адже венерологічні недуги виявились дещо підступними. Вони загалом носять скритий персистуючий характер і. Як правило, хворі до нас є не в гострому періоді, а вже в запущених лікарі застерігають про можливі ускладнення. Це не є тільки ураження сеча системи. Це системне захворювання, і потребує системного як обстеження, так і лікування. Провести таке системне обстеження покликана ультрахвильова діагностика, завдяки якій лікар має змогу визначити рівень протікання хвороби, тобто рівень запущеності недуги. Також важливим елементом такого дослідження є можливість сканування і обстеження не лише органів сечостатевої системи, а й інших органів і систем задля виявлення можливого їх ураження. Можуть розвиватися перегепатити, це ураження оболонки, печінки. Це може бути ураження оболонки селезінки, чи ураження оболонки серця, ураження суставів. Це на сьогоднішній день все можливо. Також лікар проведе кульпоскопію. Вона дозволяє побачити навіть незначні зміни епітелію, тобто те, що лікар неозброєним оком побачити, не здатен, наприклад, інфікування вірусом папіломи людини причиною багатьох. онкологических проблем, перш за все, является вирус папилломы людини. И, перш за все, он виникає І уражає ці е, е, органи мішені, як шийка матки у жінок чи у чоловіків е, е, органи сечостатевої системи. Загалом медики переконують, що нині інформованість населення стосовно венеричних захворювань зросла. Проте українці не припинили заводити курортні романи. Нормально по-моєму. Люди поморно людіє того, ахнуття сімій пасміне життя. Скажем так, завжди курортний роман. И останний был, да, человек не женат, жена померла. И так мы дружили, и раптом все. Он уехал, и все зникло. И когда Роману кинец. Я езжу на курорты отдыхать, а не морочить себе голову. Ну, на тот момент я был не женат. Так что совесть моя чиста. Ах, и нагода, и Роман. Це програма «Лолікар». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо сі разом у цій студії в прямому ефірі про лікування венеричних захворювань. Я Дякую, що ви з нами. Також я нагадую, що для вас продовжує працювати наша телефонна лінія 490 11 34. Будь ласка, ще один телефонний дзвіночок. Алло, добрий день. Я я Києва. Києва. У мене такий вопрос вот гость. Вот. У мене, вот я періодически обращаюсь к дерматологам. У меня в проміжній части постоянно сык. То есть я курс лечения прохожу, оно месяц-полтора проходит, и опять начинается все заново. Сколько я не сдавала анализов, как бы особого диагноза, просто говорят, как аллергическое какое-то. А делать? чем лечат? Скажите, пожалуйста. Э, ну, или аллергические таблетки, вот аллероны, Пила, потом мы мазями мазались на разами, то есть курс лечения проходит месяц проходит, критические дни проходят и заново опять же сыпь, зуд и все остальное uh -huh. спасибо кажется, за я бы хотела еще узнать, какие анализы можно было бы дополнительно сдать чтобы знать, что со мной такое <связь> да, спасибо за звоночек, безусловно тут надо понимать, если это связано с половым контактом половым актом или нет это первое. Ну и второе, безусловно, по телевизору очень тяжело объяснить и поставить диагноз, потому что, во-первых, надо сделать осмотр, во-вторых, надо посмотреть те исследования, которые уже были сделаны, и только после этого можно дать действительно профессиональное, правильное заключение и и рекомендации. Поэтому я тоже вас приглашаю прийти. направление, знаете, чтобы мы вот нашу телезрительницу не просто, знаете, мы можем в принципе нашим всем телезрителям говорить: приходите к доктору я, на прием. Я, я вам объясню. Направление. Я вам объясню. Это может быть действительно как скажем кожное заболевание связанное с каким-то раздражительным в том числе и связанное с половым актом это может быть и скажем какие-то инфекционные заболевания ну, не знаю, там вызванная какими-то инфекционными агентами, клещами, там еще чем-то. Но ну, вот также это может быть и аллергическая реакция на какие-то химические вещества. То есть надо посмотреть, разобраться. Просто даже даже простое и... мыло может или еще что. то То есть тут это серьезная работа должна быть.